на прошлой неделе пришел мой партнер, мной подписанный, с ужасным кашлем. И тут мы, когда сидели, вот сегодня никто не кашляет, а тогда она задыхалась, и все. Мы, значит, Людмила Владимировна сказала, что нужно взять апитон фитосхой и сиропчик. Сиропчик она приняла здесь раз. Помните, женщина такая вот... Высокая такая плотная женщина. Здесь раз приняла, а потом говорит, прошло немножко, стало тише, прошло какое-то определенное время, мы тогда до 5 часов вечера тут, значит, учились. И после этого, значит, стало у нее опять вроде покашливание. Она говорит, а можно я так? И она взяла этот сиропчик и пивнула. Это самое, а потом говорит, а куда его девать? Да глотайте его, он полезный. И все. Вечером она Алене Петровне позвонила по телефону и сказала, что это чудо. Я перед этим выпила 2 аптечных флакона, тоже сиропы, но эти сиропы не работают. Я 2 недели как кашляла, так и кашляю. А тут за 2 раза прошло. Пожалуйста, я вас прошу, напишите, пожалуйста, чтобы люди знали, потому что люди не знают продукцию новой жизни. Напишите, чтобы знали, что за 2 раза у нее прошел сумасшедший кашель. И мы после этого с ней в течение недели 3 раза созванивались. Она пообещала сегодня прийти, но так как у нее там какая-то сложная ситуация дома получилась, то она задерживается, но говорила, что будет. Это один результат.